Прекрасно, если вам с утра воскликнуть хочется «Ура!» Кричите на здоровье и не спорьте. Когда со скукой вы враги, вставайте хоть с любой ноги, вам это настроение не испортит. Когда заглянет к вам рассвет и скажет весело привет, а птичий хор подхватит вашу песню, то все на свете станет интереснее. Куда это? Куда это все бегут? Навстречу с зеленой. С какой зеленой? Почему зеленой? С народной артисткой РСФСР. А, где Рина Зеленая? А что тебе приятно, когда тебя встречают цветами? Как еще? Мне же уже давали цветы, они остались в карете. А упал я понарошила. Какие дивные ромашки. Хотя я все-таки больше люблю гвоздики. Гвоздики. Какая прелесть. Ой, а где же мои ромашки? Где мои ромашки? Вот это другое дело. Какая прелесть. Теперь нужно только постараться найти, куда их поставить. Это что, ваза? Ваза. И уже с водой. Тут такие фокусы все время. Еще хорошо, что я не сказала и не скажу, что я люблю живого слона. Они меня дадут, правда, дадут, а потом меня же с ним в троллейбус не впустят. Теперь нужно только выяснить, зачем мы все сюда так быстро прибежали. Мы торопились навстречу с вами, Рина Васильевна. Да, конечно, да, это я знаю. Но я-то почему побежала? Я полетела, бежала, я даже в карету вскочила на ходу в эту карету, потому что все бегут, и я поняла, что сейчас будут показывать мультики, как говорят дети. А я их очень люблю, не меньше, чем вы. Я их очень люблю. И не только на них смотреть. Я люблю в них участвовать, их озвучивать. Вы же народ опытный, вы прекрасно знаете, что ни куклы, ни вещи, ни звери, никто сам в мультфильмах не разговаривает. Это все делают артисты, в том числе и я. Ну, например, звонят из киностудии, звонят из студии мультфильма, говорят: Рина Зеленая, у нас есть прекрасная Вовка, у нас есть прекрасный Вовка, но вы должны нам помочь, потому что он сам разговаривать не умеет, он нарисованный. Я, конечно, приезжаю на студию, мне показывают на экране этого Вовку, я на него смотрю, я его разглядываю, этого симпатичного Вовку, думаю, как интересно он может разговаривать, какой у него голосок. И так говорю до конца, а потом, когда я вижу мультфильм «Вовка в тридевятом царстве», вот он, ну смотрите же, вот этот Вовка.
Никого нету. Алло, а где же тут кто? Имею я пирожных горы, и есть что есть, и есть что пить. Но крашу я заборы, чтоб тунеядца мне прослыть. Царь, оставь. О, Господи! Ох, как я испугался. Я уж думал, наши сказки кто почитать взял, а я в таком... Нет, это я. А вы зачем забор красили? Вы же царь, вам же полагается ничего не делать. Да знаю. Должность у меня такая, только и делаешь ты, ничего не делаешь. Ты ведь так и со скуки помрешь. И потом, я ведь не в самом делешный царь, я сказочный. Дай, думаю, пока сказки на полке стоят, забор подкрашу. И польза, и разминка. Одобряешь? Нет, ничего вы не понимаете в царской жизни. Царь, хочешь пирожное, хочешь мороженое, а он заборы красит. Как так? Понятно. Уступил бы место старшему, а и в школе не обучен. Пожалуйста. Подай-ка себе корону-то. Пожалуйста. Великовата она тебе. Значит, пирожных. Ага. Эй! Стража! Вот что, ребят, отрубите-ка ему голову. Тунеядец. Ага, это можно. И вот чем еще мне так симпатичен этот Вовка? Ведь как не хотел человек работать, ведь не хотел. Он даже убежал в Тридевятое царство, только чтобы не работать. А потом преодолел себя, пожалел старуху и сделал собственными руками, сделал новое корыто, ну, неумелыми руками, ну, плохое корыто, но ведь новое. А если бы не он, так бы ведь старуха и просидела бы еще 100 лет у разбитого корыта. Так что, может быть, я вот подумала, может быть, труд – это и есть самая настоящая золотая рыбка. Что захотел своими руками, то и сделал. По-моему, это очень правильно сказала, очень здорово. А? Ну, мультфильмы – это одно, но в основном-то актеры должны сниматься в картинах. В детских картинах, во взрослых картинах, в кинокомедиях. И там уж нужно играть разные роли, разных людей, разный характер. И характеры надо найти обязательно в самой жизни, как следует их отыскать, увидеть и потом показывать их вам. Вот для этого актеры и сделаны. Когда мне нужно было сниматься в фильме «Подкидыш» в роли домработницы Ариши, тоже нужно было обязательно найти для нее подходящий характер. Да, я хочу сказать, что, может быть, эти ребята вообще не слышат слова домработница. Вот были домработницы, этот фильм снимался довольно давно. Работницы были, да, просто помощницы
по дому, они во всем помогали. Были они самые разные, старые и молодые, очень веселые и очень сердитые. А я выбрала для этой роли характер домработницы наших соседей, Ариши. Это был человек суетливый, характер был немножко бестолковый, ну, в общем, добродушный. Говорила она, да, она говорила так быстро, что слова сыпались как горох, вообще трудно было разобрать что-нибудь. Ну, в общем, может быть, конечно, разберем, если постараемся. Товарищ начальник, вот этот мальчик говорит, что он ищет какую-то девочку. Он со своей собакой всех ребят на бульваре разогнал. Хорошее дело. Он же меня усё разогнал. Бегает, видать, со своим бульдогом. Вовсе-то, во-первых, не бульдог, а овчарка. Все равно не имеете права, вы понимаете или нет? Он еще такую гадость на руках держит. Вы не кричите на мою собаку, на нее до 6 месяцев кричать нельзя, она нервная будет. Поганая она, ваша собака, вы понимаете или нет? Тише. Вы мне все нервы истрепали. Грязная, поганая собака. Гражданка. Смотрите, пожалуйста, на руках меня держите. В чем дело-то, В гражданка? чем дело? Бегает кругом, понимаете, со своим мопсом. Он все время лает на меня. Смотрите, пожалуйста, у всех разогнал. Я ему говорю. Ну, хорошо, вы не хорошо. имеете права. Вы, я вас прошу успокоиться. Подойдите сюда. Ну, вы представьтесь. Вы не волнуйтесь, не волнуйтесь. Подойдите сюда. Вас что, собака покусала? Да. Мне не покусала. Ну, что же я бы допустила, чтобы меня собака кусала? Ну, а что же она вам платье порвала? Мне не порвала, что вы говорите. Хорошее дело, она мне порвала платье, я бы сама бы ее на куски порвала, да. Она... Так для чего же вы сюда пришли? Ну, вы же поймите, что никто не хочет идти, им некогда. Свидетелем, понимаете, как будто бы мне есть время. Мне, вы знаете, за вас не плачено по беззаличному расчету. Мне девочка не кормлена, мне дежурство исполнять. Вы знаете, все в мусоре. Ну, хорошо, я ушла. гражданка, я вас прекрасно понял. Вы свободны. Ты не свободная я, ну когда же я свободна? Я же после выходного. Вы знаете, после выходного, вы представьте идти, себе. гражданка, А сегодня мы дежурство исполняем. Я, вы знаете, все, вы знаете, в сердце поставила. Хорошее дело. Братцы, по-моему, там, я вижу, взрослые тоже сидят. Ну, конечно. Я вас очень прошу. Ребята, пропустите их немножко вперед, что же вы им все загородили. Пускай они сядут. Я с ними поговорю немножко. Правда, раз уж я все равно тут в телевизоре. Дорогие, многоуважаемые взрослые, я постараюсь говорить как можно скорее, чтобы нисколько вас не задержать. Вообще-то я знаю, что вам приходится с утра до вечера выслушивать советы о том, как вам нужно воспитывать своих детей, как вам нужно с ними обращаться. У меня даже иногда складывается такое впечатление, что как вам нужно воспитывать детей, знают абсолютно все, кроме их родителей. Мне один знакомый родитель недавно рассказывал, что его вызвали в школу насчет сына. Он пришел, ждал там вместе с другими дедушками и мамами. Потом вышла нянечка и сказала: пройдите в кабинет. Отстающие родители, пройдите в кабинет к директору, сейчас вас будут касаться. Ну, это, конечно, насчет больших детей. У него уж сын вообще второклассник. А вот что касается маленьких, то тут, мне кажется, что все взрослые всегда должны помнить, взрослые я имею в виду, и старые взрослые, и молодые взрослые, нужно постоянно помнить о том, что каждое неосторожное слово, фраза, какая-то важная, но необдуманная, может быть, мысль может оставить в душе ребенка неизгладимый след. В детском мире, громадный детский мир, я иду, пробираюсь через толпу, иду, значит, стараюсь как-нибудь так поосторожнее пробраться, и вдруг получаю основательный толчок,
значит, ну, все-таки удерживаюсь на ногах. Передо мной останавливается довольно громадная тетенька. Она оглядывается, ищет кого-то, смотрит и громовым голосом кричит: «Наталья!» Потом она выхватывает из толпы эту Наталью, крошечную Наталью, с огромными бантами на тонюсеньких косичках. Значит, банты почти загораживают ее всю. И это, значит, своей большой ручищей ее ставит перед собой и говорит: «Наталья, сколько раз тебе тетя Клава должна повторять, что пока ты не научишься работать локтями и расталкивать всех как нужно, ты никогда не станешь человеком». Я, правда, не знаю уж, как девочка вняла ли советом тети Клавы. Я все-таки думаю, что она уж найдет как-нибудь другой способ, как стать настоящим человеком. Мир ребенка. Мир ребенка – это новый кадр, еще тоже воспитательница. Да, она тоже воспитывает, но, по-моему, она умеет только говорить, без конца говорить, и слушать больше всего она любит только себя. Квебек – это Квебек. Мы гуляли, мы ходили, смотрели без конца. И удивительно красивые улицы, парки, музеи, магазины, дворы, все в зелени. Улицы очень красивые, памятники, магазины. Я просто хотела узнать, как живут дети Канады. Малыш лет 10 нырял в этот бассейн. «Акуа жуэву?» спросила я. Это значит по-французски, если перевести, значит, во что вы играете? «Акуа жуэву?» И он звонким мальчишеским голосом ответил мне: «Мы играем в Андре Водолаза», то есть героя моей книжки. И мне было очень приятно, что в далеком Квебеке дети играют ту же игру, в которую играют московские мальчишки в сотнях дворов. Да что же это, в конце концов, такое? Это просто несносно. Ой, сколько вас! Во что вы здесь играете, шалуны? В Андрюшу Водолаза. Ну вот видите, я вас не очень задержала. Пожалуйста, пусть теперь мои маленькие друзья подойдут поближе. Мои милые маленькие люди, вы еще маленькие, но настоящие люди. Я так в вас верю. Поэтому разговор у нас будет очень серьезный. Я вас прошу, будьте внимательны к взрослым. Вы даже представить себе не можете, как они в этом нуждаются. Как для них важно каждое ваше ласковое слово, каждый знак вашего сердечного внимания. Ну, я, конечно, не говорю о том, что просто уступить кому-то место или послать маме открытку к 8 марта, это, конечно, само собой, это нужно. Но я говорю о чем-то большем или меньшем. Ну, поднять быстро, сразу поднять папе упавшую газету или карандаш, сразу захотеть скорее найти дедушке очки, когда он их разыскивает. Это очень все важно, какой-то сердечный порыв, быстрая, мгновенная помощь. Ну и потом надо еще напомнить, что, конечно, взрослые тоже бывают несправедливыми.
бывают несправедливыми. Ну, каждый человек может иногда ошибиться. Но в этом случае вот как-то суметь уступить, понять это. Уступить это очень трудно, но очень благородно. И поверьте, что взрослые это оценят. Может быть, я не права. Тогда я все свои слова беру обратно, но вы их обязательно запомните хорошенько, пожалуйста. Затянулась бурой тиной гладь старинного пруда. Ах, была как Буратино, я когда-то молода. Был беспечным и наивным черепахи юный взгляд. Все вокруг казалось дивным 300 лет тому назад. Всегда будь юным, ты взрослеть не торопись. Будь веселым, дерзким, шумным, драться надо, так дерись. Никогда не знай покоя, плачь и смейся не в попад. Я сама была такой 300 лет тому назад. Прежде всего, я хочу сказать, что я целиком согласен с тетушкой Тортилой. Артист Ростислав Плят. Это замечательный артист, и я, как все зрители, люблю его в высшей степени. Но если он вдруг начнет говорить обо мне что-нибудь хорошее, вы не верьте, потому что мы старые друзья, и он, конечно, захочет что-нибудь преувеличить, потому что, во-первых, он меня тоже любит, а во-вторых, он увидит, что я здесь. Риночка, я все расскажу. И мало того, что я целиком согласен с тетушкой Тортилой, я хотел бы, чтобы каждый из вас, кто сегодняшнюю нашу передачу смотрит, тоже принял ее точку зрения. А теперь давайте считать, что Арина Васильевна нас не слышит, и поговорим о ней. Ну, как мне к ней относиться? Очень сложный вопрос. Ну, все мы актеры, конечно, как-то связаны цехово, какой-то особой творческой дружбой, но у нас с Ириной Васильевной особая дружба. Дружба, я бы сказал, кровная, потому что я ее подкидыш. Понимаете, она меня подкинула кинематограф. Многие считают, что зеленая это ее псевдоним, то есть фамилия, взятая для сцены. А на самом деле это фамилия ее отца. И я думаю о том, как она подходит ко всей ее творческой жизни. Слово «зеленый» имеет множество оттенков. Множество оттенков. Ну, скажем, мы говорим «зелен виноград». В данном случае это плохо, потому что раз он зелен, значит, его еще рано есть. Он не дозрел. Или мы говорим, ну, какой зеленый, скажем, про молодого артиста или артистку, когда они еще действительно тоже не созрели еще. Но мы говорим вечно зеленые о прекрасных деревьях, цвет которых не может сломить даже, скажем, зима. И это уже относится в адрес
юных шахматистов и шахматисток, которые сегодня нас, безусловно, смотрят и слушают, вы должны знать, что и сегодня в шахматных учебниках цитируется знаменитая партия знаменитых гроссмейстеров половины XIX века Андерсена и Дюфрена, которая называется «Вечно зеленый» за свою прелестную вечную неувидаемость. Такова наша Ирина Васильевна Зеленая, вечно неувидаемая Ирина, потому что ее поклонники, они появились сразу у Ирины Зеленой, когда она появилась на эстраде со своими рассказами для детей, они по сей день до сих пор также восхищаются ее талантом, как и восхищались какое-то количество лет тому назад. Вот это я хотел сказать. И еще добавить, что вот вы смотрите передачу, обратите внимание на глаза Ирины Васильевны. Они светятся теми качествами, которые я лично больше всего ценю в людях. В них доброта и обязательно юмор. И уже самое последнее. Те из вас, которые сейчас смотрят нас по цветному телевидению, обратите внимание. Галстук зеленый. Это для Ирины Васильевны. Ну вот и все. Что будет дальше по программе, я не знаю. Но имейте в виду, что это уже точно буду не я. Нет.